अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم। और जब इब्राहिम Хазур говорит: и вспомни, когда Авраам и Исмаил возводили основы дома, молясь. Сура Аль-Бакара, аяты 128-129. О Аллах, сделай нас покорными Тебе и сделай нашего потомства покорных Тебе. И покажи нам, как нам нужно молиться. И прими молитвы наши, ибо Ты всегда возвращающий с милосердием. Хазур говорит: это мое первое посещение Ирландии. И целью моего посещения является положить первый камень в основание первой мечети в этой стране. Первой Ахмадийской мечети. Долгое время члены Ахмадийской общины этой страны не могли принять решение, где им строить мечеть, в Дублине или в Голуэй. И благодаря Аллаху, после моего указания, все члены общины согласились, что первая мечеть должна быть построена в Голуэй. И тому были причины. Причины эти заключаются в том, что с одной стороны, город Голуэй является одним из углов мира и расположен на берегу Атлантического океана. Если провести прямую линию, то на этой линии до Канады и Америки нет ни одного острова.
И в этом уголке мира Бог дал возможность последователям обетованного Мессии, мир ему, построить мечеть, чтобы из этого уголка мир услышал весть о единстве Аллаха. Это и есть цель построения мечети. 5 раз в день поклоняться Аллаху, очищая свое сердце и душу, и стараться донести весть о единстве Аллаха до всего мира. И произнося слова «Ля иляха иляллах, Мухаммадур Расулюллах», мы донесем эту весть до всего мира. И когда в каждом угле мира возвысится голос, произносящий эти слова, и этот голос дойдет до трона Всевышнего Аллаха, мы окажемся в числе тех людей, которыми доволен Аллах. И с этой целью Всевышний Аллах воздвиг обетованного Мессию, мир ему. Все пророки до святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и сам святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, пророчествовали о приходе человека, который возвысит свой голос, провозглашая «Аллах Акбар», «Велик Аллах», донесет до людей мира сообщение «Ля иляха иляллах, Мухаммада Расулюллах», и, собрав их всех вместе, сделает их поклоняющимися Всевышнему Аллаху и сделает их верными слугами любимого пророка Всевышнего Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Помимо этого, у обетованного Мессии, мир ему, не было никаких целей. В обещании, которое Всевышний Аллах дал в откровении обетованному Мессии, мир ему, «Я донесу твое благовестие до всех уголков земли», слово «благовестие» означает ту весть, которую принес любимый Аллахом последний пророк, печать пророков и наилучший из пророков Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который принес совершенный шариат, закон Бога, и сделал так, что те люди, которые искали милости Аллаха, обрели эти милости. Когда Всевышний Аллах говорит «Я донесу твое благовестие до всех уголков земли», то это означает, что та религия, которую принес Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и о распространении и торжестве которой беспокоился обетованный Мессия, мир ему, эта религия возобладает в мире. И, о Мессия Мухаммада, Всевышний Аллах возвысил тебя для того, чтобы посредством тебя эта религия одержала победу. И Всевышний Аллах как бы говорит: мое обещание и предопределение состоит в том, что ислам, то есть полная покорность Божьей воле, возобладает в мире. Поэтому не беспокойся относительно своих слабостей и недостатков в чем-то, и многих препятствий на твоем пути. Я поручил тебе, о Мессии Мухаммада, мир ему, это дело. И это не только твое дело, это предопределение Всевышнего Аллаха. И поскольку это предопределение Всевышнего Аллаха, то тебя будут сопровождать моя помощь и поддержка. Так что, несмотря на недостаток в чем-то и человеческие слабости, и многие препятствия, я помогу тебе выполнить твою миссию,
привести людей под мое знамя и знамя святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. История Ахмадийской общины свидетельствует, и мы сами видели и видим это, что Всевышний Аллах постоянно помогает Ахмадийской общине. Например, посмотрите на Ахмадийское мусульманское телевидение, на то, как до мира доходит голос халифа, обетованного Мессии. Как я уже рассказывал, например, из Фиджи и других уголков мира, весть Мессии Мухаммада посредством его халифа доходит до всех уголков мира. Это означает, что из всех уголков мира эта весть передается до самого центра Земли, и до всех мест ее суши и океана, и затем до окраин Земли. Это является явным доказательством истинности обетованного Мессии, мир ему. И тот, кто в состоянии видеть, пусть увидит это. И это является доказательством исполнения тех обещаний о помощи и поддержке, которые дал ему Всевышний Аллах. Сегодняшняя проповедь, которая транслируется отсюда, то есть из города Голуэй в Ирландии, тоже является одним из звеньев этой цепи. Потому что, по-моему, говорит Хазур, это место тоже является одним из уголков земли. Так что мы всегда должны помнить о том, что главное дело, которое Всевышний Аллах поручил обетованному Мессии, мир ему, он поручил и его верным последователям. Мы постоянно должны помнить о том, что несмотря на то, что Всевышний Бог обещал обетованному Мессии, мир ему, оказывать свою поддержку и помощь, и он в откровениях успокаивал его, несмотря на все это, обетованный Мессия, мир его, не прекращал своих усилий и не переставал молиться, потому что он беспокоился о том, чтобы обещание Бога не было отложено из-за наших каких-то недостатков и слабостей, и чтобы они не стали причиной его гнева. И всему этому он научился у своего господина и повелителя Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, которому он целиком и полностью подчинялся. Как мы все знаем, несмотря на обещание Всевышнего Бога о помощи и поддержке, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, с рыданиями и плачем просил о помощи Всевышнего Аллаха, и из-за этого чадра снова и снова Из-за этого плащ снова и снова спадал с его плеч, а Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, снова и снова укрывал его плечи плащом, успокаивая такими словами: Всевышний Аллах обещал вам, что Он всегда будет помогать нам, и Он всегда помогал нам, и сегодня Он тоже нам поможет, несмотря на нашу слабость и малочисленность. Никто лучше святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не знал, что обещание Всевышнего Аллаха истина, и он всегда будет помогать ему. Но он не обратил внимания на слова Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, и не перестал молиться и рыдать, а стал молиться с еще большими рыданиями и плачем. Он продолжал молиться о том, чтобы обещания Всевышнего Аллаха не были отложены из-за каких-то слабостей и недостатков мусульман.
Так что, с одной стороны, любимые Всевышним Аллахом люди бывают твердо убеждены в том, что обещания Всевышнего Бога будут обязательно исполнены. Но, с другой стороны, они беспокоятся о том, чтобы какие-то наши недостатки не стали причиной того, что обещания Всевышнего Аллаха будут отложены, потому что Он самодостаточен и ни в ком не нуждается. Это и есть та основа, которой должны придерживаться все последователи святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Истинные его последователи не прекращают своих усилий, не прекращают молиться и не уповают на свои добрые дела и свои пожертвования. Более того, они постоянно сохраняют в себе чувство богобоязненности и всегда ищут милости Всевышнего Аллаха. И никогда в их сердцах не возникает мысли, что те милости Всевышнего Бога, которые они получают, являются результатом их собственных усилий на пути Аллаха. И об этом же уроке говорится в тех аятах, которые я прочитал в начале проповеди. Всевышний Бог обратил наше внимание на это, рассказав в качестве примера о событии из жизни Ибрагима Авраама, мир ему, отца всех пророков и его сыне Измаиле, мир ему. И если мы поразмышляем над этими аятами, то мы найдем в них этот же урок. Когда они оба возводили основы первого дома Аллаха, они с большой искренностью молились со словами: «О Аллах, прими наше пожертвование, которое мы совершаем, действуя по Твоему повелению». Авраам, мир ему, не знал, где находятся основы благословенной Каабы, и ему сообщил об этом Всевышний Бог, и он сообщил ему о том, что она является самым древним домом человечества, и он сообщил ему о том, что этот дом станет символом и знамением единства Всевышнего Аллаха. То есть Всевышний Аллах сделал это здание знамением своего единства. И несмотря на это, они, Ибрагим и его сын Измаил, мир им, продолжали молиться: «О Аллах, мы возводим этот дом, выполняя Твой приказ, и свяжи возведение этого дома с нашими пожертвованиями. Мы не беспокоимся о том, что после того, как этот дом будет построен, это пустое место станет заселенным нашими потомками. Мы беспокоимся о том, чтобы Ты принял наши искренние пожертвования и сделал нас наследниками своих милостей. Мы беспокоимся о том, что принятие наших пожертвований зависит от Твоей милости и о том, является ли на самом деле они пожертвования то, что мы считаем своими пожертвованиями. О Ты, принимающий наши молитвы, мы искренне молимся Тебе, возводя этот дом по Твоему повелению, и какие бы пожертвования мы ни совершили в ходе этого строительства, прими их по Своей милости. И пусть результат принятия этой молитвы будет таким, чтобы наши имена были связаны с возведением этого дома». Таким образом, они, с одной стороны, основываясь на качестве Аллаха Ас-Сами, слышащие и принимающие молитвы, молятся о том, чтобы Он услышал все их молитвы, а с другой стороны, они, ссылаясь на Его свойство Алим, наилучше знающий, обращаются к Нему со словами: «О Аллах, Ты наилучше знающий, Ты лучше всех знаешь, что в наших сердцах, и состояние наших сердец не скрыто от Тебя». О Аллах, Ты прекрасно знаешь о том, что мы искренне поклонялись и хотим поклоняться Тебе. Прими же наши пожертвования и навсегда сделай нас наследниками тех наград и милостей,
которые связаны с этим зданием. И до тех пор, пока существует мир, и до тех пор, пока Твое имя будет произноситься в этом доме, пусть наши имена будут связаны с этим. И они молились о том, чтобы люди, приходящие в этот дом для того, чтобы тоже молиться, возносили мольбы и за них. И мы до сегодняшнего дня, говорит Хазур, помним о тех жертвах, которые принесли эти отец и сын. Мусульмане, когда они читают молитву Дуруд Шариф в каждой обязательной молитве и в последнем ракате дополнительной молитвы, прославляют святого пророка Мухаммада, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним и его народ, и они также прославляют Авраама, мир ему, и его народ. В этом состоит та большая честь, которую оказал Всевышний Аллах Аврааму, мир ему, за его преданность, полное повиновение и готовность принесения жертв на его пути. И Всевышний Аллах говорит об этом в священном Коране так. И Авраама, который был верен заповеди. Сура Ан-Наджм, аят 38. В этой связи обетованный Мессия, мир ему, говорит: до тех пор, пока человек не станет истинным слугой Всевышнего Бога со всей искренностью и чистотой, ему будет трудно достичь какой-то духовной степени. Всевышний Бог свидетельствует об Аврааме, мир ему, и Авраама, который был верен заповеди. То есть Авраам, мир ему, был тем человеком, который выполнил свой обет перед Богом. Так что очистить свое сердце от всего, кроме Бога, и повиноваться ему так, как тень подчиняется тому, чьей тенью она является, невозможно это сделать без молитвы. В другом месте обетованный Мессия, мир ему, говорит: тот человек, который не связан с Богом отношениями искренности и преданности, является духовным патентом. Трусливым, непреданным, более того, он является предателем, и от него в глазах Аллаха нет никакой пользы, он ничего не стоит. Цена и благородство человека зависят от степени его преданности Богу, на основании чего Аврааму, мир ему, была оказана честь и дарована духовная степень. Священный Коран дает ответ на этот вопрос, как достичь духовной степени, говоря: и Авраама, который был верен заповеди. То есть Авраам, мир ему, является тем человеком, который был предан Богу. Его бросили в огонь, но он не согласился с тем, чтобы поклоняться богам многобожников, неверующих в единого Бога. То есть он, Авраам, мир ему, отказывался от поклонения кому-либо, кроме Аллаха, и это является абсолютной преданностью Богу. Так что, когда мы читаем эти аяты во время церемонии закладки первого камня в основании мечети и церемонии открытия мечети, мы должны следить за тем, чтобы сохранить в себе тот дух жертвенности, который был у Авраама, мир ему. Потому что, когда мы возводим мечеть или совершаем пожертвование, мы не можем быть абсолютно уверены в том, является ли это действительно жертвой, или это делается только на показ. Об этом знает только Всевышний Аллах. Поэтому мы должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах причислил нас к числу своих искренне жертвующих слуг. Вы начинаете строить мечеть. И, как мы все знаем, мы строим мечети на те же пожертвования, которые совершают члены общины. Мы должны совершать эти пожертвования, следя за тем, делаем ли это с чистым сердцем или на показ. И мы должны молиться со словами: «О наш Бог, сделай эти наши пожертвования средством обретения Твоего благословения». И у нас никогда не должна появляться даже мысль о том, что мы совершаем какие-то большие пожертвования, приносим большие жертвы. Здесь среди вас есть много людей, которые хорошо зарабатывают, в то время как в Пакистане, в африканских странах
И в других бедных странах мусульмане Ахмади строят мечети, отказывая себе даже в пище. И среди них есть много таких людей, которые желают, чтобы Всевышний Бог даровал им больше, чтобы они могли сделать еще большие пожертвования. Я знаю, говорит Хазур, многих людей в Африке, которые делали пожертвования, не имея большого дохода. И потом Всевышний Аллах улучшил их материальное состояние, их бизнес расширился, и они стали получать большую прибыль. И не стали думать о том, чтобы быть в роскоши и комфорте, а стали делать еще большие пожертвования на строительство мечетей. У нас есть случаи, когда мечети строятся на пожертвование всего одного человека. И там, в Африке, построены таким образом большие и очень красивые мечети. Всевышний Аллах даровал общине обетованного Мессии, мир ему, такие удивительные жертвенные сердца и души. И эти жертвователи никогда не чувствовали себя совершающими большие пожертвования и не давали этого понять другим. Как я уже сказал, говорит Хазур, большинство из вас с радостью приняли решение, чтобы построить здесь Гулуэ мечеть. Но есть несколько человек, которые хотели, чтобы мечеть сначала была построена в Дублине. 2 человека написали мне письма о том, что в Дублине больше мусульман Ахмади, поэтому понятно их желание построить там мечеть. Но есть несколько причин, по которым мы решили, что первую в Ирландии мечеть лучше построить здесь, в городе Голуэй. И поэтому те люди, которые считали, что первая мечеть должна быть в Дублине, тоже должны с чистым сердцем принять участие в строительстве мечети в Голуэй, и они не должны думать о том, что если они живут в Дублине, мечеть должна быть построена там, в Дублине. Или они будут принимать участие в строительстве мечети Голуэй только после строительства мечети в Дублине. И это план руководства всей общины, поэтому все должны участвовать в строительстве этой первой в Ирландии мечети. А когда будет строиться мечеть в Дублине, то все должны будут принимать участие именно в этом. Таким образом, этим проектом, говорит Хазур, мы открываем путь для строительства мечетей ахмадийских в Ирландии. После строительства этой мечети, строительство мечети в Ирландии не будет прекращено, оно будет продолжаться. И участие в строительстве этой мечети является признаком истинной преданности Аллаху. Истинной преданностью является даже выполнение своего обета, говорит Хазур. Каждый из вас дал обет, что он будет готов пожертвовать имуществом, богатством, временем и честью, и даже жизнью на пути Аллаха. Каждый из вас станет проявляющим истинную преданность и выполняющим свой обет, если он примет участие в строительстве этой мечети. Сегодня это является тем, что требуется именно от вас. В разные времена бывают разные требования. Так что всегда помните о том, что приближение ко Всевышнему Аллаху достигается проявлением истинной преданности и выполнением своего обета. Есть ли какое-либо здание, которое более достойно того, что мы расходовали на его строительство часть своего имущества, чем то, которое мы строим для того, чтобы люди поклонялись в нем Богу? Ради строительства дома Аллаха эти избранники Авраам и Исмаил, мир им, пожертвовали всем, что у них было, и благодаря этому Всевышний Аллах, приняв их пожертвования, не только воздвиг из их потомков своего любимого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, но и связал их имена со своим любимым пророком до дня воскресения.
Так что пожертвование таких людей является таким пожертвованием, которое принято Всевышним Богом самым наилучшим образом. И в наше время, говорит Хазур, для нас тоже есть повеление Бога, чтобы мы, следуя Аврааму и Измаилу, мир им, строили дома Аллаха в направлении древнего дома Бога Каабы. Чтобы мы всегда помнили о необходимости поклоняться Всевышнему Аллаху и не забывали о этих пожертвованиях и жертвах посланников Аллаха. И чтобы мы, следуя примеру их преданности, поверяли свою преданность их преданностью. Пусть же наши молитвы всегда будут приняты Всевышним Аллахом, говорит Хазур. И это тот дух, которым мы должны обладать и сохранять в себе, как строители мечетей. Чтобы сохранить эту преданность и дух жертвенности, чтобы они всегда были в нас, мы должны совершать добрые дела и читать специальные молитвы. Например, эти двое возлюбленных Аллаха, Авраам и Исмаил, мир им, молились следующими словами. «О, Владыка наш, и сделай нас обоих покорными Тебе». Сура Аль-Бакара, аят 129. Так что самым главным требованием к строителям места поклонения мечети является их полная покорность Богу. И здесь снова повторяется тема преданности, потому что если будет полная покорность Богу, то будет и совершенная преданность Ему. Только те люди, которые проявляют полное повиновение, могут устанавливать высокие уровни преданности. Только полностью повинующийся человек может являть высокий уровень преданности и духовности. Когда слуга Всевышнего Аллаха дает обет, что он будет проявлять полную покорность Богу и молиться об этом, то это означает, что он, насколько сможет, проявит высочайшие образцы повиновения Богу. А что такое пример высочайшего уровня покорности Богу? Это означает всеми своими силами действовать по повелению Всевышнего Аллаха и всегда стараться делать это. И среди этих повелений Всевышнего Аллаха есть повеление выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и свои обязанности по отношению к людям. То есть надо не только стараться увеличивать уровень своих поклонений Богу, но и надо приложить все свои усилия для подчинения системе Ахмадийской мусульманской общины. Когда человек устанавливает для себя высокие стандарты совершения добрых дел и молится ради этого, то потом у него появляется мысль о том, чтобы эти дела не закончились с его уходом. Поэтому Всевышний Аллах вместе с молитвой, связанной со строительством мечети, научил нас молитве об общине из наших потомков, которые будут поклоняться единому Богу и будут покорными Ему. Они должны быть тесно связаны с системой Ахмадийской общины, должны проявлять высочайшую нравственную обязанность и выполнять свои прочие обязанности по отношению к людям. Есть люди из провинции Саржат, которые дали обет верности обетованному Мессии, Махди, мир ему, и были очень преданы ему, но они не смогли правильно воспитать своих жен и детей, и поэтому их потомки постепенно отошли от общины.
Поэтому, когда человек молится Всевышнему Богу о том, чтобы он стал полностью ему покорным, выполняющим его повеления и всегда выполняющий свой баят, обет верности, то он в то же время должен молиться за своих потомков, потому что только в этом случае он преуспеет. Эта молитва никогда не должна прекращаться. И мы должны стараться достичь своей главной цели строительства Дома Аллаха вместе с этой молитвой. И если эта цель будет достигнута, то жизнь человека в этом мире и его будущая жизнь будут украшены добродетелью. Как я уже сказал, продолжает Хазур, Всевышний Аллах принял молитву Авраама и Исмаила, мир им обоим, таким образом, что Дом Аллаха, построенный ими, стал центром всех мечетей мира. И среди их потомков родился тот великий посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, который установил высочайшие стандарты покорности, повиновения и поклонения Всевышнему Аллаху. И Всевышний Аллах сделал уровень поклонения и молитв святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, выше уровня поклонения и молитв Авраама, мир ему. И он повелел нам: воистину, есть для вас в посланнике Аллаха прекрасный пример. Сура Аль-Азхаб, аят 22. Что же мы видим на этом прекрасном примере? Поскольку сегодня мы говорим о строительстве мечети, то в этой связи можно сказать, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не только установил высочайший уровень поклонения, но и вдохнул этот дух своих сподвижников, которые следовали его высочайшему примеру. Самое первое, что сделал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, переселившись в Медину, он заложил основы мечети для коллективного совершения молитвы, для того, чтобы люди его уммы, собравшись в одном месте, поклонялись единому Богу. Затем мир увидел, что эта Масджид Аль-Набави, мечеть пророка, стала пристанищем для поклоняющихся единому Богу денно и ночно. И это продолжается до сегодняшнего дня. Так что вместе со строительством Дома Аллаха мы должны молиться и стараться связать своих потомков со Всевышним Аллахом. Только в этом случае мы сможем достичь главной цели строительства мечети. В ином случае не будет никакой пользы в строительстве здания из кирпича, цемента и дерева. Поэтому не думайте, что, сделав небольшие пожертвования строительством мечети и построив ее, вы уже выполнили все свои обязанности, связанные со строительством мечети. Так что нашей обязанностью является молитва об оживлении мечети, начиная с первого камня, положенного в ее основание, и до завершения ее строительства. Мы делаем это для того, чтобы мы и наши потомки искренне и с чистыми сердцами склонились к поклонению Всевышнему Аллаху. Потому что есть такие мечети, которые основаны на раздорах и смутах, но мы будем возводить мечеть, которая основана только на богобоязненности. Таким образом, истинной радостью от строительства мечети является то, что мечеть делает нас еще более поклоняющимися Всевышнему Аллаху. И когда строительство ее будет завершено, то она будет наполнена душами, беспокоящимися о поклонении Аллаху.
В упомянутом уже в этой проповеди аяте, аят 129 суры Аль-Бакара, содержится молитва, обращенная к Богу, с просьбой научить обрядам богослужения и жертвоприношения, которые будут им приняты. Так что строительство мечети налагает на живущих в этой стране очень большую ответственность, говорит Хазур. И если они будут придерживаться этих принципов и основ строительства мечети, то их мольбы будут приняты Аллахом. А в конце этой молитвы содержатся слова «И обратись к нам, принимая покаяние наше». И что это означает? Что сколько бы мы ни приложили усилий, сколько бы мы ни беспокоились о своих поклонениях и исполнении своих обязанностей по отношению к людям и о воспитании своих детей, о распространении вести Ахмадията Аллаха, все равно в наших делах остаются какие-то недостатки и слабости, потому что мы являемся людьми со всеми присущими людям слабостями и недостатками. Не дай Бог, чтобы случилось так, чтобы из-за нашей лени не завершены были дела, которые были нам поручены, и чтобы они были отложены. И поэтому мы обращаемся к Тебе с мольбою, Аллах. Если остаются какие-то слабости и недостатки в наших делах, то будь снисходителен к нам и прости нас, потому что Ты и есть принимающий покаяние милосердный. Все это является продолжением молитвы, совершением добрых дел и спасением от совершения скверных дел. Если мы будем продолжать это делать, говорит Хазур, то Всевышний Аллах окажет нам свою милость и будет нам милосерден. То, что это связывается со строительством мечети, обращает наше внимание на те обязанности, которые ждут нас в будущем. Сегодня, в связи с церемонией закладки первого камня в основании ирландской мечети, средства массовой информации обратят на это внимание, и многие люди, которые здесь живут и которые не знают, кто такие мусульмане Ахмадии, не знают, что такое Ахмадийская мусульманская община, вероятно, после этой церемонии обратят на нас свое внимание. Исходя из опыта строительства мечетей в разных странах, ясно, что люди начинают обращать особое внимание на Ахмадийскую мусульманскую общину в связи со строительством мечетей. И чем выше поднимается здание мечети, тем большее внимание Ахмадийская община привлекает к себе. Таким образом, каждый, живущий в этом городе Головой мусульманин Ахмади, будет иметь очень важное и большое значение в связи со своим поведением. И каждый мусульманин Ахмади здесь должен ощущать, что в связи со строительством мечети его роль и значение возрастают. Каждый из них попадет в поле зрения живущих здесь людей. И поэтому, как я предполагаю, говорит Хазур, для вас откроются новые пути проповеди, и для вас станет необходимым расширять дело проповедования, и вам нужно будет предпринимать различные методы, чтобы донести весть Ахмадията до как можно большего количества людей. Как я уже неоднократно говорил, говорит Хазур, и как сказал обетованный Мессия, мир ему, если вы хотите познакомить людей с исламом и донести до них благовестие истины, то в том месте вы хотите это сделать, постройте мечеть. Я надеюсь, говорит Хазур, что после строительства мечети для выполнения своего обещания и доказательства своей преданности вы будете вынуждены расширить дело проповедования вне зависимости от вашего желания. Но вместе с этим каждый мусульманин Ахмади должен стать примером для других людей
и он должен будет покаяться перед Всевышним Аллахом и просить прощения за свои грехи, чтобы Всевышний Аллах даровал ему силу и способность совершать благие дела. Посмотрите, говорит Хазур, когда Авраам и Измаил, мир им, начали воздвигать благословенную Каабу, их было только двое, но они были абсолютно убеждены в том, что Аллах обязательно увеличит количество их потомков, которым поэтому они молились и о своих потомках, чтобы они тоже заботились о главной цели строительства мечети. И мы, являющимся уммой и общиной святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и последовательно, искренне и горячо любящего его обетованного Мессии Махди, мир ему, мы видим, как расширяется его умма и как растет количество его потомков. В наше время Всевышний Аллах в своем откровении назвал обетованного Мессию, мир ему, Авраамом. И молитву этого второго Авраама слышит Аллах, и он принимает их, и мы являемся свидетелями этого. В одном из внушенных откровений на арабском языке Всевышний Аллах сказал обетованному Мессии имаму Махди, мир ему: «Я дарую тебе облегчение и не позволю пресечься твоему корню, и от тебя будет выведен народ». Обетованный Мессия, мир ему, объясняя это откровение, писал: «Мне дано понять, что это означает, что от меня, как от Авраама, Всевышний Аллах поведет целый народ». Действительно, Всевышний Аллах оказывает свою помощь и поддержку ахмадийской мусульманской общине, которая создается посредством истинного и искреннего слуги святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. И Всевышний Аллах дает возможность этой общине по своей особой милости построить мечети для поклонения Богу. Но чтобы получить пользу от благословенного строительства мечети, нам надо покаяться перед Всевышним Аллаха и просить прощения за свои грехи и стараться поддерживать с ним прочную связь и укреплять ее для того, чтобы мы и наши потомки всегда могли пользоваться плодами этого благословения. Пусть же наши пожертвования всегда будут приняты Всевышним Аллахом. Дай Аллах, чтобы уровень наших поклонений всегда возрастал, чтобы мы могли создать в наших потомках дух поддержания прочных связей с ахмадийской мусульманской общиной. Пусть же Всевышний Аллах даст нам способность и возможность сделать все это, говорит Хазур. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.